Всем привет! Сейчас мы все вместе откроем платочек петербургского бренда, призывающего к осознанному потреблению. Бренд называется «Чихай-читай». Начнем с того, что это мелованная высококачественная бумага. Именно из нее сделана упаковка, которую, естественно, вы можете сдать в переработку. Бумага подвергается переработке. Итак, открываем. И первое, что нас встречает, платочек мы сейчас рассмотрим, первое, что нас встречает, яркая внутренняя часть. Она специально сделана такой желтенькой, жизнерадостной, позитивной. Здесь написано много всевозможной информации. Ну вот, например, то, что напечатан платок по итальянской технологии активными гипоаллергенными чернилами на водной основе. То есть им вы можете прикасаться к лицу, к носику своему и своих детей, и все будет в порядке. Приветствие от платочка. Можно тоже тут информацию все прочитать, как раз о том, что создатели бренда озабочены осознанным потреблением и хотят вернуть моду на носовые платки, чтобы люди сокращали использование одноразовых бумажных салфеток, из-за которых, как мы знаем, вырубается очень много деревьев. Ну и здесь, как же можно использовать носовой платочек «Чихай-читай»? Я могу быть банданой, косынкой, шейным платком, браслетом, ярким аксессуаром для сумки и даже мини-скатертью для внезапного пикника. Мы все эти способы опробовали, они работают. Итак, берем платочек. Сразу же говорю, что он очень приятен на ощупь. Обратите внимание на московский шов. Все платочки «Чихай-читай» подшиваются вручную. То есть это действительно ручная работа. Подшиваются в Санкт-Петербурге, что приятно. Мы патриоты. Ткань тоненькая, можно сказать, невесомая, но в то же самое время она довольно мягкая, нежная. И что вот мне нравится, этот платочек сохнет буквально моментально. Например, вот им можно вытирать руки после того, как вы их помыли где-нибудь. Можно лицо вытирать. И буквально за 2 минуты, особенно летом, он высыхает. Вот наше ноу-хау. На каждом платке напечатана скороговорка. Здесь скороговорка, их выдумывает петербургская телеведущая Людмила Ширяева, абсолютно уникальное авторство. Торрера из Ля Педрера нокаутировал Чупакабру. Торрера из Ля Педрера нокаутировал Чупакабру. То есть помимо того, что у вас под рукой такой прекрасный многофункциональный платок, вы также можете тренировать свою дикцию каждый раз. Вот на этом платке, например, в гондоле гондольер горгонзол угрыз напечатана скороговорка. Здесь 40 розовых соп, 40 розовых псов, тоже скороговорка. Ну и шпицбакс, шпицберген. Что касается использования этого платка, вы его можете стирать при температуре 30 или 40 градусов, гладить, ткань не покрасится, краска не потечет, и его можно использовать, мне кажется, бесчетное количество раз. Я тестировала такой платочек полгода, и с ним все было просто великолепно. А еще классно, можно такую сделать ритуал с вашим ребенком: постирал платочек, высушил, погладил. То есть можно таким образом дисциплину налаживать в семье. В общем, можно рассказывать об этих платках бесконечно, но мне кажется, лучше их попробовать и в свою жизнь возвращать носовые платки, ну, как символ осознанного потребления.